Уже через несколько часов эта гора гравия превратится в ровное полотно. Это лишь первый этап в трудоемком процессе, но, несомненно, самый важный. Все должно быть четко по ГОСТу, ведь от этого зависит качество будущей дороги. А чтобы работа шла без нареканий, за ее ходом следит дорожный мастер Аслан Аздоев. Он в этом деле 20 лет, опыт колоссальный. Моя задача непосредственно как дорожного мастера заключается приемки и отсыпки песчано-гравийной смеси. Мы его ложим несколько слоев. Тут данный участок дороги поднимается местами до метра толщиной тут ПГС. И поэтому мы по 20 сантиметров толщиной 5-6 слоев из песчано-гравийной смеси делаем основание. Помимо Аслана Аздоева, каждый день здесь работают около полусотни человек. Задействовано 20 единиц спецтранспорта. Катки, самосвалы, грейдеры. Техника идет ровным строем друг за другом. Процесс непрерывный и многослойный. Впереди киркуют и снимают старую асфальтобетонное покрытие. Вот, техника едет и снимает. За ними уже идем мы, отсыпаем нижний слой, дорожную одежду мы отсыпаем. За нами уже идут, укладывают асфальтобетонную смесь, делают асфальтобетонное покрытие. За ними уже мы сразу же отсыпаем обочины, благоустраиваем обочины. Тут обочины достаточно широкие, это 3 метра обочины. Любому автотранспорту можно съехать с дороги, остановиться. Масштабная реконструкция началась еще в июле этого года. Сейчас основной фронт работ ведется на участке с 42 по 52 километр. Это около 9,5 километров с так называемого Зязико-Вюртовского круга до Танка. Чтобы сделать покрытие более надежным, рабочие укладывают асфальт в 3 слоя общей толщиной 20 сантиметров. Ширина земполотна 15 метров. Ширина проезжей части, имеется в виду асфальтобетонное покрытие, 9 метров, ширина обочин 3 метра на 2 стороны. Более того, предусмотрена установка устройства дорожных знаков в тех местах, на Зязиковском круге и в районе Танка предусмотрено освещение. Участок реконструируемой дороги довольно оживленный. За день по нему проезжает несколько сотен автомобилей. И пока автолюбителям приходится мириться с неудобствами. Они меняют маршруты, но в часы пик все равно образуются небольшие пробки. Увеличивается и время нахождения в пути. Однако большинство из них готово потерпеть временные трудности. Я почти каждый день через день. نق حظ وجوش بس بيخا بريق إزدجبار حظ دق شوت كيف بديك بقر دانا أديك حك دا صادول دادول دي أشد يرلي أشد. Я помню эту дорогу, на ямках было и все побитая, она такая была. Ну сейчас более-менее, он половину там доделали, я доволен, нормально. Ездишь, человек отдыхает уже нормально. Несмотря на большой объем работ, объект обещают сдать даже раньше срока. Работают здесь, опережая график. А так, по плану сдать в эксплуатацию участок Назрань-Малгобек-Нижний Курб-Терек должны уже в 2021 году. Тамара Хашагульгова, Асхаб Белакиев, Новости 24.